Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. В этом видео я хочу рассказать вам и объяснить, как толковать сны. Поехали! Сны для толкования нужно отбирать. Первое. Если сновидение было смутное или как в кино крутилось равнодушно и где-то далеко от вас, в таких снах мало проку, мало толку. Сон должен врезаться в память, может и не весь, а только какая-то его часть, подробность или движение. Что-то должно вас заинтересовать, показаться странным, запасть к вам в душу. Самое первое правило: только те сны или то из сна нужно брать для толкования, что окрашено чувством, что остановило ваше внимание, может, что-то обрадовало или напугало, что-то поразило. Во сне для толкования обязательно должна быть какая-то уловка. Если ничего такого во сне нет смысла и толковать такой сон. Сны, которые сбываются буквально, это вещие сны или пророческие. Чаще всего нам вообще ничего не снится, как считают многие люди, потому что своих снов они не помнят. На самом деле сны снятся всем и каждую ночь. Проснувшись, мы снов просто не помним. Но удивительное дело, стоит нам начать толковать сны, как их становится больше. Их содержание меняется. Сны как бы обогащаются красками, звуками, запахами и даже вкусом, хотя ощущение вкуса во сне бывает очень редко. Это преддверие очень большого жизненного разрешения. В толковании снов нет правил. У сна другая логика, художественная. Поэтому, думая о сне, толкуя сон, лучше избегать здравого смысла. Я вам приведу пример из источника, которому я очень доверяю. Одной женщине снится сон, что она в горах. Горы очень высокие и все в тумане. Неожиданно из тумана к ней прилетает птица, очень большая птица, и она знает, что эта птица летит именно к ней. Птица эта большая и с такими большими глазами, живыми, просто человеческими глазами. Грудь у нее белая, и вся она переливается. Просто как жар-птица заморская. Таких птиц она никогда раньше не видела. Полетала птица вокруг женщины и вдруг стала хвост распускать. Хвост был большой, как китайский веер. Распускался он медленно, постепенно. Спящая даже и не сразу заметила, какой хвост красивый, очень яркий, с драгоценными камнями на нем. Присмотрелась она поближе, а это камни-то не настоящие, а нарисованные. Птица показала хвост и улетела. Теперь давайте попробуем разобраться в этом сне, растолковать его. Что обозначают эти символы? Горы – это препятствие, затруднение. Туман – это неизвестность. Птица – это весть или гость. Птица может означать и весть, но тут подчеркнуто во сне, что глаза живые, прямо человеческие. Хвост – это последствие. Спящая в то время, когда она видела этот сон, находилась в ужасной тревоге и в затруднениях. Ужасной, потому что горы высокие. Впереди в ее жизни все казалось неопределенным, туман. А вот к ней приезжает кто-то. Этот человек – гость, не похож на окружающих, необычный и, скорее всего, из-за границы. Откуда-то издалека. Птица-то была заморская, жар-птица. С другой стороны, поскольку это жар-птица, то это судьба, поворот судьбы, счастье. Этот гость принесет счастье. С ним связаны будут перемены в жизни. Причем эти перемены наступят постепенно. Не сразу она замечает красоту хвоста. Хвост – последствия. Так что последствия еще долго будут себя проявлять в самом разном. Долго, потому что медленно хвост раскрывался. А разнообразие перемен
последствий связано с переливами. Все эти последствия, перемены приведут к исполнению сокровенных желаний. Красота означает исполнение сокровенных желаний. Однако камни не настоящие, а только вроде нарисованные на хвосте. Это значит обман или самообман. Так что замужества как такового не будет, а будут близкие отношения. Надежда в этот раз не осуществится. У этой женщины так все и вышло наяву. Совершенно неожиданно к ней приехал гость заморский, и после его отъезда и начались у нее все перемены, и последствия были долгими и разнообразными, и очень благоприятными. В этом красивом сне содержалось предсказание. Этот сон, безусловно, был вещим. В следующем видео я приведу еще пару примеров вещих снов. Какие сны снились и что они значили.